На перший погляд, звичайна пара Максим і Наталка. Двоє людей, які зустрілися у цьому бурхливому та безмежному світі. Їхні стосунки екстримом не назвеш. І хоча Максим учасник відомого українського бенду Медхец, рідний брат соліста Вадима Красноокого, людина, яка живе музикою, своїй Наталці серенад під вікнами не співав. А почалося і закрутилося кохання зітхання ще зі школи. Коли у восьмому класі два класи, в яких навчались Максим і Наталка, об'єднали в один. І це була. доля ну я однозначно для себя отметила что как бы этот молодой человек тогда еще мальчик 13-летний мне однозначно нравится больше со всех а, в классе в школе вот. ну, то есть тогда уже было понятно что это какие-то не просто отношения а... Та польш просто очень довгий путь у нас вместе, и Очень много деталей стерлась, і очень тяжело вспоминать. То тобто есть я, я ми, ми, ми можемо путатися. У нас можуть бути чесно много завподінь. именно из за того, що слишком было. Макс та Наталка не такі вже й безневинні, як здається, на перший погляд. Адже їхній найперший поцілунок відбувся у 13 років. Перший поцілунок у нас був в школі прямо на переміні. возле окна, возле кабинета Ростислав... Людмила Ростиславовна на нашего английского языка. То есть, ну, то есть там уже многие уроки закончились, у нас был перерыв между шестым и седьмым уроком. А, в принципе, школа уже была пустая, и как бы там состоялся наш первый портал. Понравилась она мне еще даже до того, как у нас там в классы свели, мы там в коридорах иногда встречались, и я видел, о, красивая девочка идет, ну так просто для себя отмечал, ну там из какого-то другого класса, не знаю, ну там еще не знакомились. Вот. А в классе, да, уже как когда, когда были вместе. В принципе, она мне нравилась, но, но это, все, это все настолько еще, как сказать, детское отношение к этому всему, поэтому и к чувствам оно все новое, и непонятно, что, что с ним делать. И я бы так сказал, что она была лидером начала наших отношений. Я, она их спровоцировала. Ну, ну і от. після школи ця ж сама доля не розлучила пару. Як це зазвичай стається за багатьма сценаріями мильних опер і голівудських мелодрам. Він та вона вступили до КПІ, щоправда, на різні факультети. Між парами бігали одне до одного, гуляли вулицями міста, пили шампанське у парках, дарували одне одному незабутні подарунки. Один із таких подарунків э, – це був воробушек, Вот. Э, да, ну, обычная детская игрушка плюшевая, смешная, но просто она на нее была похожа. Ну, не знаю, мне почему-то так казалось. Вот, и это, это запомнилось. Втім, виявляється, справжній не дитячий поцілунок пари стався набагато пізніше. А 5 декабря, от іменно вже на нашу годовщину, который мы считаем, когда мы уже начали, начали встречаться, то есть тогда был уже такой поцелуй, который долгожданный, потому что Максим уже как-то и боялся, и надеялся, что я ему отвечу, да. И я долго говорила, что надо подумать, ну вот мы еще такие молодые, и давай вот поступим в институт, решим все наши... Такі глобальні задачі, а потім вже будемо починати якісь ташені. Після п'яти років поцілунків і зустрічань Максим зробив те, про що мріє кожна жінка. Але на що наважиться ще не кожен чоловік. Якщо чоловіки переконують жінок, що на романтику вони не здатні, то Максим не з їхніх рядів. Як то кажуть, і в тихому болоті чорти водяться. Значит, Максим то дуже романтічські предложения та Він поїхав тоді з концертом на Таврійські ігри. И во время прямого эфира канала М1 он э, сказал мне перед этим, чтобы я записывала передачу, чтобы дать ему потом посмотреть. И во время прямого эфира канала М1 между э, песнями их пригласили на интервью. И э, он взял микрофон в руки, сказал, что сейчас будет что-то суперэкстремальное. Вернее, это Вадим сказал, что сейчас будет что-то суперэкстремальное. И... Э, Сделал мне предложение, я сказала Наташа выходить меня замуж, потом даже встал на колени. Вот. Вот у нас э, наш контрабасист, он хочет сказать несколько важных слов. Дайте ему микрофон, он их скажет. Держи микрофон. А он еще что-то такие слова. страшные и Обращаюсь к своей любимой девушке Наташе. Я хочу попросить тебя выйти наконец за меня замуж. Вау, Спасибо. круто! На кулина давай, давай. Наталья! Слезно человек, прошу, вообще. очень люблю. После концерта мне перезвонил, спросил мой ответ. Ну, конечно же, это было да. Нет, ну я думаю, що Наташа больше була ініціатором, как бы так. Она, наверное, поставила вопрос, так: ну, уже встречаться? Вот Я подумала, да, подаді, сколько ж можна встречаться? Давай, давай вже не встречаться, а вже то более все это буде официально. Ось такі вони, ці чоловіки, зробив такий романтичний вчинок, а боїться о цьому зізнатися. Втім, скромність Максима не стала на заваді, щоб відгуляти весілля, про яке так мріяла Наталка. Свадьба була очень весела, довго там как бы, спорили по поводу того чтобы был тамада не был буквально там за два дня до того как у нас уже свадьба, мы такие решили чтобы это был какой-то а не тамада потому что максима как бы ну и, и меня в принципе тоже вот эти как бы нагружающие постоянно какие-то конкурсы предлагаемые как, ну, одинаковые на всех свадьбах мы этого не хотели но у нас значит поскольку я занималась когда-то бальными танцами я танцевала со своим партнером по танцам а Максим в это время ну, то есть между танцами играл а, с Я не могу сказать, что сама свадьба на меня произвела впечатление. Нет, ну не надо обязательно одеть платье белое. Это вот, то ради чего это делается, собственно. Вот так. Вот. Ну, в принципе, я бы сказал, что ничего особенного у нас на свадьбе не было. Гости, поздравления. Я позвал всю группу, мы поиграли вместе. Вот, это, это была, это была моя просьба, потому что вот, ну, мне хотелось поиграть на своей свадьбе. И вот, так это и получилось. Вид теперь для Максима Шлюп речь серьезная. Теперь, когда он затяты семьянин, погулять особливо не удается. Да, у меня есть жена. Вот. Ну, я ее люблю. Но все равно я в любой момент могу пойти куда угодно, могу сделать что угодно. А теперь уже нет, uh, потому что есть большая ответственность. И... С этим приходится считаться и все время теперь приходится обо всем договариваться и вот поэтому вот, вот, вот этот момент серьезный его пережить как бы сложнее если уже ну как бы если уже этот момент семья пережила успешно то наверное все получилось я бы так сказал На думку ж Наталки родина не повинна проводити увесь свій вільний час разом. Адже якщо бути постійно поруч з коханим, то як можна засумувати за ним? Ну все своє свободне, але в принципі на нас, звісно, не так много, тому що я работаю на роботі з 9 до 6, а Максим он на... на гастролях на часто, по вечерам часто играють, поэтому бит нас не грызет. Вот у нас как бы в этом плані все время. успеваем за друг другом соскучиться и как бы каждую встречу проводим максимально со стопроцентной отдачей, чтобы как бы получить тот заряд энергии, который можно уже э, в, ожи в ожидании провести, пока же он приедет очередной раз между собой. У кожної закоханої пари є свої секрети, улюблені місця і такі нюанси, про які знають лише двоє, але які поєднують його та її в єдине ціле. Тім Максим та Наталка погодились поділитися одним інтимним своїм секретом. У нас є така пісня, якби Крі, напевно, це падім писав для Оксани. найкраще митці, але получилось так, що вона стала і нашою теж тому що а, в В клипе главными героями были мы с Максимом. Клип снимался в Праге, очень романтично. Мы ходили по улицам, как бы задумка была в том, что мы ищем друг друга, не можем встретиться, все время разминаемся, но в конце как бы такие встречаем. Під час живого виконання пісні Медхец найкраща мить, Оксана у тому ж самому вбранні на прохання чоловіка вийшла на сцену. І так само, як в кліпі, наприкінці композиції солодко поцілувала коханого Макса. То була найщасливіша мить, адже вже тоді Наталка дізналася про дещо особливе. М1 для нас такий сімейний канал в плані того, що то перші... Вещи, которые с нами романтически случались. Да, трогательные моменты. Это все происходило с помощью канала М1, потому что эм, предложение делала на канале М1. Потом э, выходила я первый раз на сцену во время концерта на канале М1, причем что выходила я на сцену уже беременная с Кириллом, даже так что мы там были втроем. Наталка зробила найважливіший для Максима подарунок, адже маленький Кирило народився за два дні до дня народження чоловіка. Тепер йому майже три рочки. Уявіть, малий вже бере до руки грашкову гітару і намагається щось там грати. Одним словом, весь у тата. На мене? Ну біле ну, світле голоси, голуби глаза. Хтось тут, ну, навірно, все сходство зі мною. А... Ну это, ну, это первое, на что люди внимание обращают. Максиму взагалі пощастило, адже іноді дружина дуже балує коханого. Он очень любит мой пражский торт. То есть, конечно, я готовлю его не слишком часто, потому что много времени занимает, особенно после рождения ребенка. Но как бы для него это самый вкусный торт, который есть. И как только я его приготавливаю, сразу полторта за один присест, он его съедает. Відпочивають закохані не так часто, як хотілося б, адже маленький Кирило потребує багато уваги і турботи. Тім Наталка згадує ті часи, коли пара таки могла відпочивати, і таки досить екстремально. Максим в принципі, не дуже любить такий активний відпочивання. Він Любить відпочивати під час відпочивання, тому що він дуже багато їздить. И так достаточно на автобусах и концерты, постоянные перелеты. Вот, а в этот раз мне его удалось уговорить провести активный отдых. Мы никогда в жизни не ездили на рафтинге на байдарках, но мы такие решились, поехали на байдарках по горной речке. Это было в Турции. А также никогда в жизни не катавшись на мопеде, взяли мопед на прокат и объехали пол побережья Анталии. Вот, катались э, в аквапарк самостоятельно, ну, в общем, тоже для нас было достаточно экстремально, потому что первый раз, ну, да, машину мы водим, но, в принципе, как бы, как держать равновесие, еще плюс то, что я сижу сзади, то есть, такое, и это было достаточно опасно. Ну, вооружившись шлемами, картой, куда ехать, мы поехали, объездили очень много, ездили на квадроциклах, ну, и плюс то, что, что мы решились поехать на байдарках по горной речке, хотя вообще никогда в жизни не смотрели на это. Значит, это наша мама. Мама-мама. Моя конкретно мама. Да. Это вообще такая все вот, это семейная подборка. Так, немножко пару слов о ней расскажем. Вот, Вадим, старший брат. В принципе, не особо надо представлять. Это, это, это мой племянник, сын Вадима. Его зовут Даниил. Вот. Ну а дальше уже немножко нас. То есть вот наш Кирилл еще совсем маленький, и вот там волосы мне дерет немножко. Да, мама смеется, папа плачет. Ну, а ребенок доволен, что дорвался наконец-то на папиных волос. Да, ну давай идем дальше чуть. Это, Это я. Да, в возрасте не знаю, каком, 7 лет, 6. Вообще без понятия. Это... у родителей нас спрашивать, я не очень ориентируюсь в фотографиях. Ну, есть вот наши ранние фотографии группы, когда мы были еще триом от Барабанщиком Богдана да. мы Ну, это наш тоже Кирюша, ну, месяц четыре, наверное. Вот это наша свадебная фотография. А, и, и еще одна свадебная фотография. И опять мы. Все. Наверное, все. Одне із захоплень пари, яке дозволяють собі сьогодні катання на конях. Адже романтика у тій чи іншій мірі повинна бути присутня у житті будь-якої закоханої пари. Но ну, сегодня была такая замечательная прогулка на лошадях. Когда-то Максим мне подарил тоже такой урок верховой езды. Мы да. сегодня мы просто гуляли, а в прошлый раз мы учились ездить и быстро, и сложно, и все такое. И вот. рысью, и галопом. Вот. И... Тогда это был спорт, да. Сегодня, сегодня это был больше отдых. Вот. Вспомнили, какими мы были, эмоции, держались за руки, смотрели друг в другу в глаза. Да и вообще просто на лошадях в лесу очень красиво. Рекомендую. Да, спасибо каналу М1. Кстати, да.